Институт дополнительного профессионального образования работников соцсферы. Добрый день, друзья! Так как мы вам пообещали делать влоги каждый день, у нас нет отпуска, у нас нет больничных. Мы такие, какие есть, больные, несчастные, с красными глазами, не накрашенные. В общем, любуйтесь, как живет простой люд, как он болеет. В общем, мы вообще склеиваемся по жесткой. И, короче, моей зарядке даже болезнь не помешает. В общем, показываю вам медленно вакуум и зарядку, как мы делаем. Вакуум, кто не умеет делать, я боюсь, что я не смогу объяснить, но сейчас конкретно покажу, как нужно делать. Выдыхаем ртом. Все это делается, естественно, до завтраком. Вот, и начинаем зарядку. Вспоминаем плечики. 3, 4, 5. Раз, два, 3, 4, 5. Все это недолго делаешь. 3, 4, 5 движений. Замочек сзади. Раза 3 так и достаточно. Разминаем таз. Ножки. Все по 5 раз можно сделать. Ой. И 3. Растягиваем задние поверхности бедра потихонечку. Ноги на ширину плеч и просто опускаем ручки, да, повисаем. Касаясь пола. Так 3 раза. Желательно подольше так постоять, чтобы мышцы тут чуть-чуть понапрягались. Растягиваем эти места вот такой зарядочкой. Опа. Также подольше посидеть хорошо. Важно, чтобы пятка и носочек были прижаты к полу. Ну и мои любимые приседания. Скажу вам честно, 2 дня я вообще не делала зарядку. Ну что вообще, эта болезнь убивает из себя сегодня. Надо. В общем, как правильно делать приседания. Ну, я знаю, что многие девочки знают, все не туда уходит. Вот. Но кто не знает, смотрите, мы садимся как на стульчик. Садимся попочкой как на стульчик. Корпус прямо, стараемся прямо держать. И получается такие движения аккуратные, когда ты на стульчик садишься. Ну, очень круто. Сейчас делаем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Если вы хотите этим самым быстро накачать попу, садитесь на вдох, на выдох вы встаете и попу вот так вот сжимаете. Вы знаете, так некрасиво, но не чуть-чуть может быть. Вот. Сжимаете, чтобы попа была упруга. Сейчас попробуем так. Еще десяточку. Выдыхаете. Ой, вдыхаете, садитесь, выдыхаете, встаете. Сильно корпус вперед, вот так вот не вставляете. Стоите по максимуму ровно. Ну и последнее. Спокойно. Нет, последние ножки вот так вот. Чуть-чуточку расслабим такими движениями.
Раз, два. Тянемся к солнышку. Я так не... Ой, какая говорю. Давай, я говорю, давай к солнышку так. Потянулись, потянулись, потянулись. Да. В общем, вот так вот. Нашему мальчику, нашему зайчику Тео тоже что-то поплохело в плане. Сильно начал кашлять. Мы поехали, его отвезем в больницу. Ну, точнее, никак не сильно, но сухой кашель начался. Сейчас поедем, его отвезем в больничку. Проверим обязательно. Как твое любимое место для записи? Да, как ты себя чувствуешь? Могло быть и лучше. Да. Температура есть? А вы умеете определять температуру губами? У меня получается. В последнее время я заметила, что это старость называется, когда ты все знаешь. Ну так, 37, наверное, есть. Слабенькая есть температурка. Вот, ну что, поехали. Да, мы на выход. И написали: а покажите маму. Моя мама не публичный человек. И она очень стеснительная, очень, короче, не любит. Поэтому я думаю, что со своей стороны я не хочу ей какой-то дискомфорт создавать. То, что она и так уже накаталась, устала, с нами тут помогает. И не хочу я дальше ее как-то напрягать своими камерами. Знаете, ладно, одно дело, когда Мик забыл ключи дома. Придется возвращаться. Одно дело, когда дети, муж болеет, а другое дело, когда мама болеет. Вообще, это очень хорошо. Что ты? Я пойду. Мы приехали. Час от часу не легче, да, Зай? Ты зайка молодец, да. Да, ты какой ты классный. Ты классный. Вечером вообще что-то молока поубавилось так хорошо. Тут дома я ему дала. Значит, на пустышку будете брызгать мироместин. Ага. Давайте ему. Хорошо. 3 раза в день, не чаще. Хорошо. Но это тоже так уже шаг отчаяния, потому что ничего дать не могу в этом возрасте, но хотя бы так будет у него бактериальная там тоже обработка. Вот, а так только тепло, любовь. И Ну, режим. этого нам хватает. Чтобы исключить всякие вероятности, папа тоже будет сдавать кровь. В смысле тоже. Только папа и будет. Ну, хорошо, не надо детей мучить. С Тео все в порядке. А вот со мной надо выяснить. В памятку будем ориентироваться. Может, я больше всех устаю? Знаете, лично у меня такое ощущение, когда ты сходишь в больницу, проверишь все, и тебя успокоит, что у тебя все хорошо, и сразу такая легкость на душе становится. Особенно легкость, когда с детьми ты ходишь дома, думаешь, блин, да что же случилось, да почему, что он кашляет и все тому подобное. А к врачам сходишь, врачи скажут: все нормально, все хорошо, успокоит тебя, и ты как бы, даже настроение появляется. Мик, как ты себя чувствуешь? Штатно. Он новое слово выучил, штатно. Я всегда спрашиваю, как ты себя чувствуешь, он всегда говорит штатно. Это не новое слово. Это ты для себя выучил новое слово. Я от тебя никогда такого не слышала. Ну ты больше не понимаешь его значения? Вот тебе бесит. Понимаю. Ну и вот что именно. это означает? Ну, типа, я в строю, так скажем. Нет. А как? Это выражение космонавтов. Ну вот, я же говорю, новое слово выучу. Ты, говорит, не понимаешь, Что значит просто новое ты слово? меня не Нам про понимаешь. это еще классный руководитель в 5 классе рассказывал. Я тогда запомнил эту историю и все. Когда космонавтов на станции тошнит, у них температура, понос и все остальное, но это их нормальное пермоментное состояние в невесомости. И у них спрашивают о состоянии их здоровья, они говорят штатно. Это означает, что у них есть все признаки того, что они как бы для земных условий чувствуют себя плохо, но для космоса это нормально.
А, ну вот, типа в строю. Я же правильно сказала? Ну, я к тому, что как бы, у меня температура и все такое, но я чувствую себя более-менее. Ну, как бы я в состоянии выполнять функции какие-то. Лежать, например. Да, вот лежу сейчас. Что я еще хотела сказать? Ну, я смотрю, ты себя хорошо чувствуешь. Я просто не показываю, что мне плохо. А я показываю. Причем здесь ты? Я про тебя вообще ничего не говорил. Ты говоришь, я просто не показываю. А как это можно показать, что тебе плохо? Ну, вот так вот сидеть, мне плохо. Я умираю, дайте Ну, бумажку. вот я сейчас себя, ну, как бы более-менее нормально чувствую, но... Потому что у тебя нет температуры, а у меня есть температура. А ты посмотри на меня, мне такое чувство, как будто у меня температура, а не у тебя. У меня глаза красные. Да. Я не могу смотреть такие глаза. Глаза красные, воспаленные, все вообще просто лицо на нет, просто вот его как будто нет. Один глаз плачет, одна ноздря плачет, один глаз плачет. В общем, так и живем, друзья. Едем домой. Вот так, когда я хочу пройтись и освежиться, я захожу в любимый магазин. Хотела купить гуакамоле, а тут его нет. Но буду покупать кефир. Я обожаю кефир с окрошкой, вернее, окрошку на кефире. Может, еще что-нибудь интересненькое присмотрю. Вот чего набрала. Мой любимый хлеб. Ребята, гуакамоле-то есть. Оказывается. Баночку возьмем. Попробуем. Хорошо, что я про него спросила. А то его ищу. Понимаете, что это значит? Ну, Зай, ну я голая Значит, сижу. что у Мика Вспоминаем молодость. куча несвободного времени. Смотрим Целая видосы. стопа игр. Старые, когда мы еще были молоды и без детей. Кстати, они дарили мне этот подарок прям ровно в 12, когда наступил мой день рождения. Я не был к этому готов. Произошло, собственно, вот это. Короче, сейчас проскользнул комментарий о том, что нужно быть больше в контакте с подписчиками, а не в социальной сети ВКонтакте, а вот на Ютубе, и хотя бы ставить лайки. Я понял, что да. Просто почему до этого мы так не делали раньше? Потому что я, например, на Ютубе сижу под другим аккаунтом, не под аккаунтом покатушки. И, соответственно, свои видео я смотрю под другим аккаунтом. Так что, если я поставлю, никто не заметит. Но я сейчас скачал творческую студию, где можно пролистывать все комментарии ко всем видео. И это удобно. Я уже наставил кучу лайков нашим подписчикам, которые оставили комментарии. Спасибо вам за ваши комменты. Надеюсь, теперь вы увидите нашу реакцию на ваши лайки. Вот. На какие-то плохие комментарии я решил ничего не ставить, оставлять их без внимания. И, наверное, это правильно. Вот. А сейчас, пока я листал комментарий, попался такой. Мик, у меня на точно таком же месте прям точно такой же прыщ. Позвоните мне, хочу поболтать и спросить суперсекретный вопрос. Специально прошлась по старым видосам, поставила лайки, просто я редко появляю активность где-либо, но вы классные, буду ставить лайкосики. Продолжайте снимать и не забивайте. Танюш, тебе в твоем деле удачи. Ну что, Тань, иди, позвоним. Хотя бы номер так был. Вызываемый абонент не отвечает. Ваш звонок был Вызываемый абонент... Пробуем третий, последний раз. Вызываемый абонент не отвечает. Ну, не получилось и в этот раз. Ребят, оставляйте в комментариях свои номера телефонов. У нас есть такая традиция звонить подписчикам. Но берите трубки, если что. Ну вот, и обязательно в комментарии аргументируйте, почему именно вам мы должны позвонить. И будьте на связи.
Я думаю, хватит, да, на сегодня? Думаешь? Да. Кстати Ой. говоря, тьфу-тьфу, к вечеру нам получше, да? У Ну меня да. уже не идет слеза, не капают слезы, горло более-менее. Но вот чем лечимся, это то, что аквалор и сода с солью горло полоскать. Все. Я этим лечусь. Ну, И чем надо лечу? больше жидкости пить. Да. А вот про это всегда забываешь. Нет, я много сегодня выпила. Хорошо выпила. Да, пейте много жидкости. К таблеткам перебегайте в самый последний момент. Но если вам прям хреново, то как бы облегчить симптомы можно немножечко. Там выпить терафлюшку какую-то. А я цитрамончик сегодня. Просто очень многие любят покупать орбидолы и вот эту всякую хрень. Если объективно, то все эти иммуностимуляторы, у них эффективность не доказана. Об этом многие научные блогеры говорят. И посмотрите Панчина, например, посмотрите канал Sci-One, все, что связано с вот этими медикаментами. Мы поняли, кстати, почему нам не ставят лайки. Потому что нас смотрят мамочки, у которых руки заняты. Они просто, видимо, ставят нас на стол вот, и слушают. Либо включают на телеке. Но если у тех, у кого есть возможность лайк поставить, вы поставьте. А если вам, например, что-то не нравится, ну вы уж дизлайк улепите. Нам самое главное просто видеть реакцию и иметь обратную связь. Вот для чего это делается. Ну, в итоге давай вот сегодняшний влог выясним. Ты меня любишь? Давай-ка вот таких прямых вопросов. Тань, ну это очень Да ладно, тупой вопрос. я угораю, да успокойся ты. Тань, ну, конечно, Это, видишь, нет, стоп. а ты начал юлить, Нет. юлить. Да. Подожди, я мог бы тупо О, просто сказать, боже я мой. могу тупо сказать, да, конечно, Танюша, я Нет, тебя люблю. а ты мне так в жизни не говоришь. Я когда спрашиваю, Потому ты что меня вот любишь? эти Он такой, многие, там, где был комментарий нормальный, где девушка писала о том, что мужчины свою любовь показывают поступками. Да, я И ты знаю, сама так про я это сейчас говорила. И просто- я она сама сейчас про это говорила. прикалываюсь. И просто тут такая ситуация, я иногда докапываюсь до него. Зай, ты меня любишь, он сидит в телефоне. Да. То есть, ну, такой. А сейчас он такой, а сейчас он начинает юлить. Потому короче. что это надо все взвесить. За и против, список создать, какие в те минусы, какие в те плюсы. На самом деле это прикол, я знаю, что он меня любит, да? Такая спиночка. Давай за камерой поговорим об этом. Просто я не привык еще и на камеру чувствую свое выражение. Ой. Ну Короче, серьезно. Вот тебе кажется, что я тебя не люблю? Ты хоть раз усомнилась в этом? да. Только Ну, что. пошла вон тогда. Да нет. На самом деле все прикольчики. У нас тут серьезная семейная жизнь. Тут уже любишь, не проканывает. Тут уже 2 детей, тут уже хочешь, не хочешь, а приходится. Да? Но есть мнение также, что и когда-то дети вырастут. Да, я об этом думала. И все. И что тогда будем делать? Я об этом думала недавно. И начала переживать. Но вырастут они не скоро, так что не переживай. Ой. У нас будет влог. Мы будем много путешествовать. Когда мы думали о детях, когда мы их планировали, мы тоже ребята, думали, что с детьми мы очень будем важный момент. путешествовать. Есть кто-нибудь у нас из Калининграда? У нас есть в мыслях поехать в Калининград. Но поездка с детьми обременит нас и сделает эту поездку явно какой-то страшной. Я просто подумал о том, что если Трудной. у кого-то в Калининграде, например, есть коляска на прокат, кто может нам дать попользоваться на несколько дней, чтобы мы Тео в коляске возили. Просто с собой мы прогулочную можем взять, но Тео в прогулочную не повозишь, только если Элая. Вот. Короче, вот такая тема. Если у вас есть вариант так нам подсобить, то мы будем вам респектовать.
Отпишитесь в Калининграде, кто там есть и кто готов, в Инстаграме у нас или ВКонтакте. А на этом все. Влог закончен. Сейчас будет наша любимая песенка в конце. Давай. Не пропускай. Давай спой что-нибудь. Ничего не говори. Да, сейчас песня одна вспомнилась. Ничего не говори, это жжет огонь в груди. Ты глаза мне не смотри, а ничего не говори. Все, капец, у меня горло село. Да, зато когда садится горло, у тебя такой приятный баритон. Да. Да. Можно работать диктором на радио. Но не Танюхи. Ой. Все, всем пока. Всем добра.